Опять продолжить Бладомин 2. Все в Кейн Серис. Может быть, когда-нибудь делать ремонт. Стал Динамикс, Square Enix, издатель. Паблиш. Soul River и... Подумай. Оно. Я вот пару раз пробовал. Игрушка старая и... Решение вот. Заново. Вампира Каина. Каин. Первая часть. Первый выпуск. Погасить. Сегодня. Второго года. На PlayStation 2 она ходила. Разрешение 800 на 600 в лучшем случае.
Хьюстон. Так что, будем пробовать сначала. New game. Я уже вот играл вот в 20-м году. From the shards of tattered dreams I rose, unwilling, tossed upon tides of pain that flowed and ebbed and left me searingly awake, and more revoltingly alive. It was then I saw her for the first time. Good evening. We did not expect you to awaken so soon. Already you surprise us. My mind was in fragments like shattered glass. Where am I? I don't remember. Yes. It was said your memory would be affected by your long slumber. That will pass in time. I am Uma, and I am here to help you. Know that your name is Cain, and you were once a power in the land. I know my name, but my past, I remember fragments only. That you awoke at all is a miracle. When we found you, there was but the barest thread of life left in you. We nurtured it, fed it, and now you rise and walk again. And what is this place? You are in the city of Meridian, capital of the land of Nosgoth, the land you once sought to conquer and rule. Tell me, since you remember your name, do you also remember your nature? Of course. Then let me show you the future. You have been asleep for 200 years. In that time, this is what has become of Nosgoth. You were a great general, commanding an army of vampires, but the powers you opposed were too strong for you. You were struck down, your armies defeated, scattered, and destroyed. Everyone believed you to be dead. Who defeated me? The Seraphan, an army of fanatical humans sworn to eradicate all vampires from the world. A new leader brought them together, and wielding a new kind of magic, deadly to our kind, was able to destroy your army and kill most of the vampires. You were defeated in mortal combat by this leader. The Seraphan Lord. But that is not the end of the story. Under the guise of protecting the land from the vampire menace, the Seraphan seized control of all of Nosgoth, and their rule is not kind. For 200 years, the Seraphan have enslaved the humans under their iron rule, and hunted down and destroyed every vampire they could find. They have not succeeded, however. Not yet. And now, with your help, it is our hope to crush the Seraphan and restore order to the city. The natural order. Vampires preying upon humans. Naturally. You said our hope. Who are you? We are the Cabal, the vampire resistance. We work to undermine the Seraphan at every turn. But we are losing. With the new magic they employ, the glyph magic, they are able to find us and kill us. Our numbers are dwindling. Without help, we will not survive. We need you, Cain. Of course you did not bring me back simply out of kindness. There must be a price. We need you to help the resistance. Our faces are known. They kill us on sight. But you are ancient history, long since dead and buried. You can go where we cannot. That gives us a small advantage. How splendid for you. And why do you suppose I would do this? What is to be my reward?
Your eternal gratitude. Have you changed so much? The Seraphan Lord defeated you. Don't you want to kill him? When you have destroyed him, you can continue your ascent to power, restore your army, and rule the land at last. Does the lust for vengeance and power no longer stir you? Are you so dead? I seem to remember that I played the pawn once before. It ended badly. This time, you will prevail. We are simply your allies, not your betrayers. What we want from you is open and plain, with no hidden paths. If you succeed, so do we all. Are you asking me to trust you? We must trust one another. Together, we can defeat the Seraphan Lord. Once he is dead, his order will collapse, mindless fools that they are. But there are dangers other than the Seraphan which must be overcome. I care not for any dangers. They will fear me, do you hear? Tell me where to find the Seraphan Lord. I'll have him buried within the hour. Such arrogance. If it were so easy, we would have done it ourselves, Cain. And you are far too weak to fight him yet. He is protected, too, by other vampires. Vampires in service to the Seraphan? Are they mad? They value their lives. While they serve the Seraphan Lord, he lets them live. I will enjoy destroying them. You would be lucky to survive one such encounter until you grow stronger. But should you prevail, then you will be able to absorb their veins and thus gain new abilities. To our kind, these are called the Dark Gifts. I look forward to meeting these traitors to our kind. My senses spun. My body ached. Weakness overcame me. You have the thirst upon you. Come, vampire. It is time for you to feed. Yes. Так, наконец, первый уровень. Управление. Пава мышка. Cain, do not be afraid. What magic is this? I am using the Whisper, Cain, a natural ability of vampires. In this way, we can keep in contact even over great distances. Yes, I remember now. She had been in my thoughts. I almost believed I had called her myself. Never fear. I cannot read your thoughts, but only speak into your mind and hear you in return. Оля. Now, proceed down this street. Из-за того, что разрешение 800/600, я чат не вижу. У меня сзади ноутбук, и я на ноутбуке вижу чат. Сейчас. А, не, не Драко. Ну, типа, да. Это Кейн, вампир, главный вампир. Shift. Начинаю управление. Ага, вот защита. Как у... Ага, пробел B. Вообще как-то уворачиваться можно. Ага, контрол вот эти силы его. Очень хочу, чтобы сделали ремейк этой. Спина еще болит. Вчера встать не мог, блин. Ну, нерв. Мне надо как-то что-то придумать, то я чат не вижу. Ровушки захотел. Не, я эту игру всегда любил, Колян. Я ее играл еще в 2002 году. Кстати, 29 мая будет 20 лет этой игре. Это моя одна из любимых игр.
вампиров. Это тоже японская, это Square Enix и Crystal Dynamics. We need a great deal of protection. The Seraphim have sworn to protect the people and destroy Делали бы ремейк ее. Welcome to the slums, Kane. We are in the oldest and most decrepit part of the city, where few people dare to come. A perfect place to train you. Train me? Do you take me for a dog? Your memory has been shattered, and your body has lain dormant for 200 years. What skills you had must be recovered before you can be of any use to the Cabal. You must learn to fight and to survive. I thought you were taking me to feed. Patience, vampire. First, know that you are stronger and faster than mortal men, able to jump higher and farther than any human that ever lived. Помнишь, было Soul River? Похититель душ такой был. Точно должен знать. Довольно известный Бладом, это Legacy of Kain серия. 20 лет уже. Там Soul River было, Soul River 2, Бладомин, Бладомин 2 и Legacy of Kain Defense. Все, больше они ничего не выпускали в этой. Ничего. Excellent. Know that you also have the ability to float. When you are on a ledge, such as this one, you may land silently and carefully by floating down. This will be important when I train you to kill. Блин, вот и вампирша, капец, у неё глаза большие. Now, follow me. She would discover I needed little training in how to kill. Красно, ну. Я видел чат. Ясно, кровушки захотел. Да не, не захотел я крову. Бля. Такое. Пытаюсь вот свернуть эту Steam. Вот похититель душ. Soul River. Если окей. Soul River есть. Сейчас еще Ninja Gaiden хочу проходить. Формер, поэтому проходим Origins. Хорошо. Castlevania. Order. Orc of. Вот, а вот еще классная игра. Masquerade Bloodline. Обожаю ее. ПГ. Masquerade Bloodline. Будет Свен Сонг делают. Если даже... Даже не. Блин, я опять чат не. Все, вижу чат. Я еще так запомнил этот Бладомин. Я помню, вот мне гайморит у меня был тогда. В 2002 году, зима, помню. Мне пробивали, блин, нос. Эти иглой. Я так запомнил этот Бладомин, я всю жизнь. Помню, как раз в то время проходил. Closed off the whole of the lower city. How am I to get home tonight? That's just as I told you. А Masquerade Bloodline я вообще обожал. Офигенный RPG. Про вампиров было. А именно RPG офигенный. Вот они что-то заморозили в Bloodline 2. Выпускали Bloodhunt Royale. И будет Masquerade Swan Song они делают. Такой типа адвентура будет. В этом году должна выйти. Adventure. Очень круто, очень жду ее. Я люблю про вампиров. Про оборот. Ты знаешь, я вот
Хорошо, что она вообще работает. Потому что игре уже 20 лет, реально, она 2002 года. Удивительно, как она на Windows 10 вообще работает. The city is a labyrinth. All the better for a hunting ground. Tell me, Cain, are you hungry? Довольно сложные боссы. I have a prisoner waiting for you down Довольно сложные боссы, я не знаю, как я буду их убивать. From a local gang of criminals. Пробую. He sought to murder yet another helpless victim. But he met me instead. Spare me the moral Короче, and direct me to his тут типа убиваешь этих боссов, и с них ты получаешь дар определенный. Ну, умение с них. Типа, там дальше прыгать. И сейчас у меня есть туман и гнев. Фьюри, да? Фьюри это гнев. Мист это туман. В тумане он делает такое, как фаталити сзади. Ходишь челику. Он такой, как фаталисти. Блин, я говорю, если бы сделали какие-то энтузиасты, я не знаю. Блин, как кроу пить? Кроу. Блин, я нажал на среднюю кнопку мышки, блин. What the hell? Блин. Кровь пить. А, Z использовать дар. F. Yeah. R. U. Shift. Ctrl. Alt. Ну, кровь. А, надо ближе подойти, олень ты. На альт. Все, блин, я думаю, помнишь, на альт. I see you are restored. I am. Blood is your life. Without it, you will die. Больше, чем голова. If you are wounded, seek out blood to restore your vitality. Subwoofer. You must know too that by drinking the blood of others. You will gradually become stronger and harder to kill. We call this a vampire's lore. The more creatures you drink from, the more lore you will gain, and the greater your health will become. Leave no enemy alive, Cain. You will need their blood and their lore to survive. Now, let us continue. Кстати, эта сволочь тоже с ней против нее будет драться. Help me! Какой ли говорит кроу, что захотел? Я просто хочу, хочу вам показать, какие игры были. Это old school. В 2002 году и какая механика игровая была. Как на то время. Какое тут оружие будет дальше? Мечи, секиры всякие. Там у него прикид будет меняться. Там уровни какие будут, другие будут прикид. Видишь, даже вода еще. Вода, видите, вода старая такая. В смысле, технологии не было тогда. Шейдеров. Шейдеры. Памп мейпинг технологии. Шейдеры. Эти поверхности. Avoid it at all costs. Вода такая. Ну понятно, что это вода, но. Useless to humans. DirectX у меня пишет DirectX 8. Это работает. Игра на DirectX 8. О, видите, какая вода?
Ну тут прикол не в воде, тут прикол в самом геймплее, в самом игровом процессе. Так. Вот на таких точках можно сохраняться. В воду нельзя прыгать, потому что он в воду, если попадаешь, он... А вот такие ящики он открывает, и его сила растет. Сила растет. Да ладно. В принципе, не обязательно всех прям валить. Это как учение. I spoke before of our mortal enemies, the Seraphan. It is their sworn crusade to destroy all vampires. Ясно, кровушки захотел. They developed special defenses. You see here a ward gate. What precisely does it do? Кровушки. Should you so much as touch it, you will be burned as by fire. The Seraphan have raised these wards throughout Meridian. Видел фильм Дракула последний? Follow me into the sewer. Вот этот актер играет с этого, с Хоббита. С Хоббита. Хоббит-то такой актер, это не знаю, как его зовут. Тут почему надо сохраняться желательно, потому что если тебя вдруг убивают или там что-то тупишь, потом это. Начинаешь с начала уровня. Your ability to survive will depend upon your ability to fight. It's time for you to learn how to kill. Your first line of defense is your agility. You can dodge around an opponent using your inhuman speed. Вампирша в труселях. You can also defend yourself by blocking attacks. I shall now strike at you. Do not be concerned. I shan't use my claws. Block my attacks, and we can proceed to the next lesson. No. Будто какие-то деревянные у него ноги. We are all armed with a natural weapon, our claws. Use them to kill your enemies. Ну, слушай, 2002 год. Это эпоха PlayStation 2. PlayStation 1. If you see an enemy become tired, use this opportunity to grab him. Once grabbed, you can throw him a great distance. Grab — это захват. Захвати. Your lesson is over for the moment. Continue through the sewer, and I shall meet you again shortly. Давай, кровосися, блин. Пойди. Встала и ушла. Who's next? Надо перепрыгнуть. Опс. Я помню, когда я первый раз играл, мне очень понравилось. Прям очень понравилось, но она для меня была, блин, капец какая трудная. Там именно дальше, там поймете почему-то. Through this door lies your first true test. Может так.
А Соу Ривер, вот этот похититель душ, это вообще просто зашквар какой-то сложный. Он именно сложный, там загадки сложные. Вот если этот Будомин можно пройти нормально, не надо там сильно логикой блистать. А Соу Ривер, похититель душ, там именно загадки и зашкварные. Ну, квесты типа как. Камень там, светить там свет на определенные места, там искать, там, переключаться там в другие эти, там он в миры переходит разные. Well, what do we have here? Давай сосай куда сай делай. А теперь смотри, эту голову подбирает. Вот оружие. Уже подбираешь там. Оружие бьешь, оно там портится. О, вот сейчас будет туман. Прикольно будет. Vampires also possess dark gifts. These are our supernatural abilities. Supernatural. Our curse develops differently in each of us, giving us unique powers. Much of your former power, Kane, has been weakened during your long hibernation. The mist you see here can be used to your advantage. You have the ability to assume a mist form. А, Оля, ты здесь? Знаешь, какую игру делают? Робокоп, короче. По-моему, в 22-23 будет. Робокоп игра будет. If you are pursued, you can hide in mist to escape. Now, use this gift to kill those before you in the cemetery. I will let you continue when the deed is done. А ты... Не, говорю просто. Робокоп. О. Аля, ну-ка, видишь, что там играешь? О, видишь, я в туман превратил. Вот я в туман. Теперь могу... Это такой скелет сейчас будет смог. Полети. Хьюстон. Гражданская я не трогаю. Орк. Визион. Я мародер. Мы девишку с тобой прошли, Warlord New York. Это я уже третий раз его бы установил, а потом удалил его опять. Сейчас все забито играми тут. Вообще полностью. Сюжетки. А, это типа улучшает... Улучшает силу. Этих не трогаю. What manner of sorcery is this? This is glyph energy.
a new form of magic brought into the world with the rise of the Seraphan. It supplies power to all of Meridian. The gate you see can be opened using this energy. Activate the glyph box. А у меня программка вот эта, action, там пишет, типа, сколько время прошло, там, и пишет DirectX 8, и пишет 98F4. Это надо вот эту вот энергию перерубить. О, бежит уже. Что надо? Что надо? Все? Он когда с них эту кровь сосет, такой звук, как будто, знаешь, коктейль молочный, так бульки так пугаешь, так. Зелень там. А? Well done. The glyphs are operated by the Glyph Rites, a secret society existing within Meridian. You may see them working on glyphs from time to time. They rarely talk with the townsfolk, and very little is known about their origins. Ahead is the market where the common dregs of Meridian engage in their filthy commerce. Beyond the market is the bridge that leads to the lower city. Make your way east to the bridge. I shall meet you there. And where are you going? I shall scout ahead to ensure that you don't need Seraphan patrols. Она дальше побежит в стрип-клуб. Все, мы поняли. You aren't ready for them yet. How trusting of you to leave me to my own devices. Consider it an act of goodwill. Спасибо за инструктаж, конечно. Тоже, кстати, есть такие, типа, как загадки, ну, типа, пески, парни, перетащи ящик туда, перетащи это. Оно стоять в гражданском. Ой, случайно гражданского. Да, они-то такие довольно смешные, эти, бля, квадратные челики. Все. Так, вот тут какой-то ман, а вот... That's generous, I call it. You see that? Have you seen what it can do? Надо что-то включить. Это надо переключить там этот рубильник, чтобы того этого механизма. Вот тут вот этот вот олень. Как мне вот это вот обувь, я бы ее выкинул. Тут.
А тот Left Alive, я не знаю. Он у меня пока висит, как бы. Я один стрим сделал. И скажешь... Она довольно... Как-то скучноватая, да? Странно, ну... Даже не знаю. Как бы неплохая задумка, но... Что-то типа Metal Gear, но не Metal Gear. Как бы Metal Gear, но не Metal Gear. Хотя Metal Gear... О, Сим-Сим. С нас. Чок Сикорский. Так, а как я там... Има. На работе? Кто вот это вот озвучивал? Блин, это ж надо было. Ну, блин. Давайте пишу. 2002. Ты уже на работе? Да, Дима, ровно. Эос. Десятого години вечора прийшов на одну годину раніше постріляти тіру у вас і ті. Come, this way. Follow me. Where are we going? I am taking you to Sanctuary, the heart of the Cabal. Он стриптизерша одна, бачиш, в фиолетовом костюме ходит. It's time indeed to hear this so-called leader's plans and learn what he thought his plans might be for me. Kane, this way. Мне нравится вот эта вот вселенная. Но с год эти вампиры. Просто, ну, я думаю, что в этой игре нужен ремейк. В каком-то Unreal 4 хотя бы. Не знаю, Unreal 5 на новом движке, чтобы боевку тут сделали. Фаталити, вот эти вот анимации. Именно ролики, разговоры там, я не знаю. Так, видимо, кеда пусть. I was alone at last. The city changed beyond all recognition in a land that was under a curse. Should I follow her as she asked, or go my own way, find my own answers? But answers were promised me in sight. Я вчера, короче, шел мусор выносить, как нагнулся, так лег, так еле встал. А я говорил вчера. Я вчера еле-еле сидел на стриме, блядь. В одной, вот так вот в одном положении сижу. Не дай бог влево-вправо, оно сегодня попустило уже. А это все фигня по сравнению с тем, что... Я стрим, это не только как то, что я люблю делать, а это еще возможность с вами поговорить, правильно? Вот Райдер говорил, что он зайдет. Райдер, ты здесь? Райдер. Наверное, спать лег. Здесь я.
Я хотел спросить у Влада, что такое русский мир, а он морознулся. Даже спросить нельзя. Люди убегают это. Мир это, наверное, то, что россияне в Мариуполе сделали. Про Петровского тоже. Вчера, да, Коль? Вчера стреляли. Убили. Опять говорит, что я завелся там. Завелся, пацаны. Я же спокойно говорю. Коля сейчас Тима с Украины, Коля. Что сказать? F-22 Raptor, мне было цікаво прочитати про цей літак. А, ну так Raptor сильний, да. Raptor есть, но с 9 на 10. Мне нравится, как он вот так вот, типа, парит в воздухе. Здесь как. Даже для... Второго прикола. Где он? Ну, я говорю, если Crystal Dynamics сделает ремейк, это... А, с 9 апреля, а сегодня 9 на 10. Сегодня 11. Идут разработки нового Кит Мартин F-45 Raptor. Ну да, это я уже понял. Да е богато. Есть много разных хороших. Ты говорил, МИГ есть, там вот эти СУ. Ну, просто дело в том, что это же техника, это же электроника. Понимаешь, Дима? Навигация, термодатчики всякие, датчики движения, тепловизоры и так далее. Это все, это же наведение по спутнику, да, там. Ну, например, эти вот. Там же разные технологии есть. Так вот, если это самолет старый, там, понятно, он тоже дорогой, но он, эти же новые все технологии, тот же стелс. Ты же знаешь самолет стелс? Ящик мне. Что-то включить тут. А, вот это вот сволочь выключать будет сейчас. Я точно помню, что я наверх, а тот... Ой. Давай, состой.
Хорошо. Тема такая, она больная для... Вообще странно. СНГ, я бы сказал. Потому что... Я как бы могу это... Знаете, как... Ну, я сам тоже служил 2006-2014 состояние было. 2014. Не в лучшем состоянии, в котором сейчас Россия. А, нормально, стрея как. Оуса. Это сейчас легенькие. Эти воины. Мародеры. Там дальше пойдут рыцари. Вот это. Зефирот или как. Сарафан. Чинук. ТХ-47. Вот. Сикорский Бэкхок. Он видел, я поставил ящик, типа, ну не сложно, да? На Сикорске. Как мне бабушка звонит. Алло. А. Як, за один день пройшло? I was told to meet someone here. Who's there? You must be Cain. You are a human. Curious that you would help one such as I. We hate the Sarafan, we humans. The things they do, it's not right, not natural. If your kind can bring them down, I'll help you, I will. I was told to find the smuggler's den. You're a stone's throw from the entrance. Go through. It will lead you to the smuggler's den. Сейчас, секунду, я микрофон. Wait. Tell Uma that I helped you, please. She promised me the dark gift if I did as she asked. You'll tell her, won't you? I'm certain Uma will give you all that you deserve.
We'll speak again later. Народ, сорі, тут з бабушкою говорю. Пару хвилин. Добре? Thank you.
Рикс. Блять, тебя не слышу. Аж месяц. Даже больше. Я с бабушкой говорю. А ну напиши что. Сикорский на звездку. На звездку. Сейчас и Коля есть на стриме. Райдер. Сикорский. Шпроты. Вот тебе как раз шпроты сейчас хорошо. Ковой. Сикорский прайм. Походим дальше. Ой, сухарик. Сосай. Сосай, куда сай? Бочине, да? Ну так сделали они это. Реализовали это. Сосай, куда сай. Трансформ, битва за темный Dark Spark. Rise of the Dark Spark. Райдер, давай там приятного аппетита, что там шпроты. Если Райдер ест шпроты, значит еще не все так плохо. Monster Hunter? Monster Hunter какой именно? А Monster Hunter знаешь сколько есть? Monster Hunter World, Monster Hunter Stories, Monster Hunter 1, 2, 3. Там их очень много есть разных. Monster Hunter.
Monster Hunter World. Да, играл. Но он как раз не очень такой себе. Очень тяжело он. Расскажу. Есть игрушка. По-моему, она называется Daunt Less. Она типа Monster Hunter, но там намного легче и намного интереснее. И она бесплатная. Ну, free to play. Ну, она сделана копия Monster Hunter. Если у тебя хватает места, можешь скачать Monster Hunter World. Он прикольный, в принципе. Можешь попробовать. Он классная графика. Оружие крафтишь, ходишь этих, охотишься на этих монстров разных. Такая гринделка такая, Ну, он почелкнулся. Понятно. А ну, пустите меня. Отдыхающая София. Elden Ring. Elden Ring? Попробуй Elden Ring. Многим понравилось. Может, тебе понравится. Мне, допустим, Bloodborne Dark Souls больше понравилось. Но это не означает, что вам не понравится Elden Ring. Многие говорят, что Elden Ring легче, чем Dark Souls. Я бы не сказал, что он легче. Там боссы очень сложные в Elden Ring. Так что нифига он не легче. Dying Light 2 прошел? Круто. Так а ты че его покупал? Ты на Соньке проходил или на ПК? Соньке? Или на ПКарне? Чё, Dying Light покупал? Хорошо. Эть. Я первую часть прошел полностью. И мы с Milky Way'ем играли в коопе. И дополнение в The Following мы проходили. Но я видел прохождение Dying Light 2 у других людей, кто проходил, когда она вышла. Я бы не сказал, что Dying Light 2... Ты правильно говоришь. Чтобы не переплюнуть. Ты видел, что я проходил?
Видел, что я ждал. Я купил Horizon Forbidden West, и мы его прошли. Приходил вот Дима, приходил Юра с Португалии. Мы полностью я прошел Forbidden West. Это единственная игра, которая она стоит внимания 2000 вот сейчас в 22 году. Это по моему мнению, Райдер. Но это не означает, что это так правильно. Потому что вкусы у нас у всех разные. А по поводу того, что ты говоришь, что Dying Light... Ну, первый я играл много раз. Да я... Первый, да, прикольно. Я больше люблю такое вот, типа Devil May Cry. Мне такое нравится. Я сейчас переключился на... Я сейчас на старенькое переключился. Ninja Gaiden буду проходить три части. Devil May Cry. Что там у меня еще? Трансформеры. Я вот такое сейчас буду. Может быть, когда выйдет там Warframe, будем Warframe смотреть за реман. Dying Light. Не знаю, ко мне. Я такое больше жду. Я жду, знаешь, что я тебе скажу сейчас, что я жду? Маскарад Bloodline Sven Song. Будет игра. Sven Song. Happy Games, кстати. Sven Song. Маскарад Блудлайн про вампиров. Потом недавно выходил Ghostwire Tokyo. От Bethesda. Ghostwire Tokyo. Я один стрим по ней делал. Мне кажется, что Ghostwire Tokyo, это он мне намного больше интересует, чем... Milky Way фана. Я знаю, что Milky Way фана. Диск. Райдер диск. Диск. Искать диск, который где-то в интернете, у тебя там в Архангельске где-то живешь. Кто там или в аренду сдает, или есть же разные варианты. Я уверен, что есть люди, которые сдают в аренду и будут таким теперь заниматься точно. Battle Bus Roll-Off. Это что такое, Дима? Я уверен, что те люди, которые хитрые у вас там в Архангельске, которые там имели компьютерные какие-то магазины или запчасти, они сейчас стопудово будут поднимать цены на запчасти. Я не знаю, почему. Что запчасти подешевели. Как они могут подешеветь, Саша? Как они могут подешеветь? Как не могут? Они будут дорожать. И не могут подешеветь. Это странно. Они не могут подешеветь никак. Самурай. А что это за дрифт самурай? А, дрифт с Rise of the Dark Spark. Все, я понял.
Да, там много Оптимус прикольный. Оптимус есть. Jetfire. Глаза такие красные светятся. Hitman 3. А я, блин, не Hitman ни один, ни два, ни три не проходил. Hitman крутая игра. Но они хитрые, они там... Каждый уровень сделали платный, я не знаю. Как его играть можно? Hitman. Я пробовал стримить Hitman играть. Дали два уровня. А потом каждый уровень платный, я не знаю. Типа есть Hitman, который можно с торрента скачать. Если есть Hitman такой, который можно поиграть. Hitman классный. Мне нравится Hitman. Мой любимый Hitman — это Hitman, скажу, Hitman Absolution называется игра. Старенький, но он очень крутой. Очень классный. Он очень интересный. Там миссии интересные, сюжет. Он идет. Нет, так ты говоришь Hitman 3, я не знаю. Надо смотреть на торренте. Оптимус. Там Дима не только Оптимус, там все классные. Все классные. Moment of your time. You know me? I was instructed to look for you. Yes, yes, sir. I am a friend of the Cabal, sir. Шикарно з'явився. I am here to assist you. Then do so by all means. The smuggler's tunnel. Дивишко Коля играет. Hidden in a cavern underground. По вторую. The thieves enter by way of the church outside. Блин, у них такие глаза здоровые. For any but themselves. You, sir. Где понятянь? The church and find a lift. This will take you underground. Where precisely is this lift? In a collapsed section of the district beyond the church. The church, remember, sir, is forbidden to all but the thieves. The guards there will attack you, should they but lay eyes on you. I will be most careful. Help! Somebody help me, please! Guard, call the servant! Ой, это скучно. На пришелень. Небоскреб? Родить можно в том небоскребе.
live around here. Райдер, ты играл в небоскреб? Это же эта миссия небоскреб, сколько там этажей? 80 и сколько там? Скукота такая. Не знаю, мне не понравилось. Я люблю в девишке сюжет. Перепроходить. Собирать сеты. Сеты, комплекты разные. Это довольно скучно. Ну, мне кажется, что это скучно. Я девишку за другое люблю. Там интересные варлорды. Интересные. Варлорды. Вот а Фанлею, или как она? Предатель. Дайте, пожалуйста, мне ножичек. Варлорды, проходил Дивижене? Варлордсу в Нью-Йорк. Хоть один раз проходил? Вот то интересно. Потом там есть Long Island, потом там есть зоопарк, миссии, типа рейдовые. Вот они, мне кажется, интересные. Какой-то там парк аттракционов есть. Потом какой-то там университет есть. По-моему, на Long Island. Блин, башня в 100 этажей, это зашквар. Я пробовал туда идти. Я на 10 этаже, у меня уже тошнило на 10. Блин, еще Final Fantasy 15 не прошел. У меня она висит. Royal Edition. На Соньке. Со всеми дополнениями. Final Fantasy 15. Помнишь, ты проходил Royal? Вот. Вот я его тоже не прошел. У меня он есть. Вот. Вот то у меня еще на десерт, так сказать. На десерт. Блин, реально скоро. 24 числа. 24 апреля. 24 квитня. 24. Гоголь-моголь. Финалка классная, но да. Вот руки не доходят до нее. Столько игр. Всего интересного много есть.
Я как раз буду охранять церковь. Вот это уже рыцарь. Типа стелс. Стелс. Оп. Блин, это сова. Так. Ну сейчас вот я вспомнил, мы же Бэтмена проходим еще. Бэтмен Ориджин, который я не... Кстати, Ориджин не проходил, вот мы его проходим сейчас. Ориджин и будем проходить Найт. И DLC за Робина и... Там будет... Ну, красный колпак, это и есть, по идее, Робин. Трансформер битва за Кибертон уже мы же прошли. Мы Десептиконов прошли, а там за автоботов мы уже начали. Да, надо продолжать. И Кастлванию тоже проходим. Кастлвания... вот это вот... в рубиновом костюме вот тот вампир, это босс. Первый босс. Опа.
Надо в нычку, Вот блин. Чувствую, что этот мой герой, он такое одно западло делает всем. Вот тут какой-то способ вниз есть. Лестница. Вот это надо отключить этот пар. Блин. Ну и как это вы? А, это на время, я понял. Это на время.
Тут сейчас будет босс. Вот он. Well, well, our lord was correct. You are alive. Do you remember me, Cain, who served you so well? It was Faustus, one of the legionnaires of my army of vampires. But now, a traitor to our race. Faustus, it's true then. I hardly believed it. Vampires have turned against their own kind. What is our kind? In serving the Seraphim, I have protection, I have power. And who better to hunt down a vampire than a more powerful vampire? History is written by the winners, Cain. That is my kind. How many of us have been destroyed by the Seraphim? How many have been brought to their death by you? I care not for those destined to die. I don't weep for them, and I won't weep for you. Look around you, Faustus. Does your victory seem so assured now? A fleeting setback. Our lord knows of your presence. He beat you before, and he will bury you now. But you will never know how it ends, Faustus. For I will bury you first of all. Палец начинает болеть, потому что shift надо сжать и c постоянно. Это босс. Это босс, босс, босс. Он еще в два этапа бьется.
после этого и такого вот другой. Поймать. Его поджарить, потом с ним биться сейчас опять. А, не вот. Можно Кибертрон, можно... Ворон, вон. Что это было? Блин! Жесть! Блин! Не, я Dark Spark не могу проходить, потому что Дима надо пройти в сначала вот этот вор, а потом уже в... О, а потом Dark Spark, это я, получается, я перепрыгнул, зачем перепрыгнул? Блин, я хотел этого босса забить, а у меня получается какое-то чувство неудовлетворенности осталось. Да я хотел его добить, блин. Хотел добить его. А там осталось его понты. Осталось понты, и оно как закон подлости зависло. Эй!
Как по-дурному завис. Я его почти убил, он взял завис. Сучка. Ну иди. Наверное, вот это. Да, вот это. Блин, заново. Что там его готовить шпрот? Давай, райдер. Будет время, заходи. Спасибо, что заходил. Давай, так тебе приятно. Заходи. А чё смотришь, хоть скажи? Какой сериал? Оптимус. Ну да, Оптимус не правим. Ничего не правим. Thank you.
Давай еще раз. И сложно, но довольно напряжно. Thank you.
Короче, из-за того, что shift нажимаешь часто, тоже оно, блин. Хватит на сегодня. Трудный, конечно, этот босс. Все, хватит с меня. Что, в этот трансформер пойдем? Да его можно убить, я же его убивал этого. Просто надо сосредоточиться, его... Это вот первая стадия, бьешь, потом... Поджигаешь, и третье, это там надо вовремя отскакивать и добивать его. В следующий раз попробуем его добить. До встречи туда. Если желание. Давай спецназ. Всем добра.